Всем привет, вы на канале Польза.нет, меня зовут Саня, и здесь только быстрые обзоры и долгие стримы. Сейчас за 5 минут я перечислю вам 10 основных недостатков iPhone 14 Pro. Опять же, по моему мнению, после, получается, 3-часового стрима я его гонял при вас, уже топил, уже он у меня 2 раза проходил стресс-тест и тест в Antutu, заряжал, разряжал. Начнем. Всего 5 минут, опять же, вот сейчас я несу его не на стабилизаторе, а просто на селфи-палке. Вы видите, как отрабатывает стабилизация у него. Это неплохо, плюс это киноэффект. Начнем. В играх сбрасывает яркость он в среднем на 6-8 минуте, даже включая PUBG. То есть я играл в PUBG, он сбрасывает на 8. Я играл в танки, он примерно сбрасывает на 7 минуте. Понятно, что выкручены настройки на максимум, но в идеале все то же самое, что и iPhone 13 Pro Max у меня, как у человека, который играет, либо как у человека, который видел, опять же, их рекламу и обещание не сбрасывать яркость. То, что они сбрасывают яркость практически в 9 раз. Еще раз повторяюсь, на стриме был тест. Я все это дело благополучным образом показывал. Мало того, что показывал, вы еще можете все это дело пересмотреть и почитать эмоции людей. Большинство, конечно же, пишет, что это брак. Большинство пишет, что я недолюбливаю iPhone. И, к слову, я хожу с iPhone 13 Pro Max. Второе – это комплект. Он как был нулевой, так и остался. Когда ты покупаешь какой-то смартфон дороже, чем за 100 тысяч рублей, ты все-таки надеешься хотя бы, не знаю, на защитную пленку, еще что-то. Они ничего не поменяли, ничего не появилось нового. Ну хорошо, флаг им в руки, но это тоже серьезный минус по мне. Третье – это габариты. Размеры и рамки просто огромные. То есть у нас остров оставили, он выглядит неприкольно. Он первое время кажется, о, дырка. А потом ты понимаешь, что если сравнивать с тем же андроидом, и когда ты говоришь на андроиде, допустим, на Vivo X80 Pro, что ничего себе, вот эта фронтальная камера такая огромная, а потом смотришь на iPhone, и там такая дырень. И опять же, мне кажется, что это не совсем правильно считать это не минусом. Плюс еще вес здесь космос. Понятно, многим нравится, что это дело весит много, но, допустим, девушки либо люди, у которых вес меньше, чем 70 килограммов, думаю, радоваться особо дико не будут. Четвертый момент – это микрофоны. Сейчас я, разумеется, декламирую вам все это. Народовский микрофон. В конце я его сниму, и вы услышите родной микрофон. К слову, 30-минутный тест на фронталку в 4К 60 FPS был уже выгружен мной на YouTube. Вы можете посмотреть на последние 5 минут. Я отключал родовский микрофон, это был ужас. Пятый. Внешний вид вообще не поменяли. Ну реально, то есть дизайнеры, даже дизайнеры не стали заморачиваться. И яблоко осталось таким же, как 13 Pro, у меня 13 Pro Max и все остальное. С этим делом я буду, разумеется, его сравнивать. Lightning, USB 2.0, Welcome, ничего по кабелю вы так и не сможете скидывать. Все это будет долго, мучительно, никакие фото и видеофайлы у вас не скинутся. К слову, этот файл, разумеется, будет в телеграм-канале с фотками и видеопримерами в стоке, чтобы вы могли увидеть, как это все выглядит и сколько это дело весит. Следующий момент. У меня он самопроизвольно греется, вот просто в простой. Глюки при подключении к старому смартфону. Он у меня 2 раза сбрасывал, окирпичивался. И оповещения об утоплении у меня его не было. Как он окирпичивался, что происходило, подробности на стриме, а в шортсах есть записи. Но это мой user experience. Восьмое, это переключается в 4К 60 FPS между ультрашириком и шириком. Этот смартфон не может. То есть он может только в 4К 30 FPS с ультраширика переходить на ширик, на основную камеру. Нет 4К 120 FPS и нет 8К 30 FPS или еще 24, без разницы. Девятое, это в стоковой камере все-таки мало функций. Опять же, у вас может быть другой подход. Но вот мне кажется, что не хватает здесь ни двухоконного режима, не хватает паузы, не хватает того, что перегрев до 50 градусов. Опять же, тестировал все это с понижением яркости экрана. И видео будет весить 40-50 гигабайт. И быстрый расход батареи 33% PUBG он поедает на понижение яркости. То есть после 8 минут ты играешь, он понижает яркость, и плюс еще 33% он все равно пожирает в час. Это много. Долгая зарядка, в целом хватит. Спасибо всем, кто посмотрел. Пишите в комментах, как ваше мнение, какие еще минусы. Подписывайтесь на канал. Розыгрыш iPhone 14 условия на стриме, в записи. Добра и удачи вам, дорогие друзья.